И на правы, правы, билизи, Мы это и сделаем. Мы находимся все на работе. Наши да. требования простые достаточно. Мы хотим, чтобы до общего собрания членов такого можно вкладывать в расходы, Никто из руководителя никого не увольнял, никого нового не принимал на работу, не распоряжался никаких ничего. Организация до того, когда члены такого получить палаты не определят, кто же является настоящим руководителем. вы не отрицаете, что высший хозяйственный суд Украины может опять же принять решение не в пользу этого частного предприятия? Выше, для того, чтобы подать на сегодняшнюю касацию, для этого необходимо, чтобы ее подписал президент такого промышленной палаты. В данном случае полномочия президента находится у меня. То есть вы таким я... образом создали ситуацию, когда обжаловать это решение будет невозможно? Я ничего не создавал в качестве этого. Я на сегодняшний день говорю о том, что касация по данному решению на сегодняшний день невозможна. Мы должны дать, дать, дать информацию, что мы стоим у него приемной и требуем, чтобы он нас принял. Хорошо. Давайте. Что? Передавайте информацию. Как? Ну, физически. Ну как? Звоните. Ну а как вы видите? Вы же помощник Помощник. телефон? Я есть? ему помогаю. Телефон. Будет мне указание, я его Указание от него вот, по по телефону. Конечно. Понятно. Это а юридически. У Романчука и других совершенно свои планы. Им все равно, что будет с организацией, все равно, что будет с их полномочиями, с их легитимностью. Они просто хотят захватить достаточно лакомый кусочек, статусный кусочек, который, наверное, они хотят как-то поделить между собой. Но мы этого не допустим. Мы вчера Ой, губернатор, услышь нас, пожалуйста. Мы пришли к тебе сказать, что твой заместитель Романчук ведет себя безобразно, очень плохо себя ведет, незаконно занимается захватом зданий. И я считаю, что мы сможем когда придем сюда второй или третий раз с ним пообщаться, потому что он поймет, что мы будем приходить к нему каждый день или через день, и будем требовать от него выполнения решений. Я вам обещаю, что в Киеве пройдет такая же акция, или даже больше, под кабинетом, в администрации президента. Мы все ваши требования донесем и туда тоже. Вот. И я уверен, что эта ситуация решится в нашу пользу, и у меня это не возникает. Спасибо огромное. Вы все пришли и нас поддержали.